Каждую ночь, когда весь дом погружался в тишину, я начинала слышать странный стук из-под пола. Сначала я думала, что это старый дом или крысы, но звук становился все громче, почти настойчивым. С каждым вечером стук приближался, казался все более осознанным, как если бы что-то пыталось выбраться. Ночью, не выдержав, я решила посмотреть, что скрывается под полом. С трудом сняв доски, я обнаружила, что там лежала маленькая коробка. Когда я открыл ее, внутри было нечто, чьи глаза меня всегда преследовали. С тех пор я снова слышу стук.